Пасха ⁇ это завет Божий, это договор. Часто, когда с людьми говоришь, это не по Библии, это неправильно или то неправильно, ну вы наступаете на святое, это для меня что-то святое. Я знаю, у каждого человека есть какие-то свои святые моменты, правильно? Так или нет? Святыни, можно так сказать, свои. Но мы забыли, что есть Бог. И у него тоже есть святые вещи. И самое святое ⁇ это его сын Иисус, которого он надал. И мы часто говорим о своих святынях, но мы забываем о главной святыне, которая есть Бог. Бог в крови Иисуса положил завет, договор. Вот о чем идет речь. Поэтому Иисус, Пасха наша, это завет, это договор. Твой, мой, церкви с Богом. Мир, он больше и больше нуждается в Боге, он нуждается в Христе. Я тебе скажу, почему. Люди понимают, что на самом деле они обречены, они понимают, сколько проблем, что, сколько творится, болезней. И они понимают, что надеяться на людей или на какого-то человека, на какую-то власть бессмысленно. Да и в Библии написано, проклят надеющийся на человека. Аминь. Аминь. Потому что есть только один посредник между человеком, между Богом, это Иисус Христос. Тимофея 1, да, 2 глава. Петр писал, 4 глава Деяния, 11-12 стих. И нет никакого другого имени под небесами, есть только Иисус Христос, благодаря которому надлежало бы нам, людям, спастись. Знаешь, Иоанн, он пишет тоже, 1 Иоанна, да, с 1 главы он там пишет, Вначале было Слово, Слово было у Бога, Слово было Бог. И тот, кто принял Иисуса Христа, тот, кто принял Его Слово, те стали кем детьми Божьими.